урод. Внемлите вы слову Господню. Был ли я пустынею для Израиля? Был ли я страною мрака? Зачем же народ мой говорит: мы сами себе господа, мы уже не придем к тебе? Забывает ли девица украшение, невеста наряд свой? А народ мой забыл меня. Нет числа дням. Иеремия 2:31-32. Как много я взывал к тебе, народ мой, как много я страданий претерпел, как много испытал, любя тебя я, но ты меня все так и не познал. Ты ходишь в дом мой, славя мое имя, а в сердце боль, печаль, тоска. Ты молишь день и ночь, роняя слезы, но закрываешь сердце от меня. Я вижу твою боль, я вижу твои раны, и я готов нести и исцелять. Я знаю все, я знаю все преграды, но ты мой друг, готов ли ты прощать? Прощать всем так, как я простил тебя когда-то. Прощать, любя и забывая все, идти вперед. И не искать здесь, на земле, награды. Там, в небе, дом твой, и награда тебя ждет. Я вижу боль, я вижу сердце мамы, томящейся за детей своих. И слезы ваши не пропали даром. Я знаю и считаю каждую из них. Я наблюдаю за детьми твоими. Ты не печалься, в руки мне отдай. Я вижу, как порой их сердце стынет, но я их не оставлю, твердо знай. Но будь искренно люби ты не только ближних, но и дальних, и врагов. Ко мне всем сердцем воззови ты, и я приду и посещу твой кров. Моли меня, чтоб я любовь дал, любовь, что долготерпит и щадит, любовь, что покрывает все, прощает, что милосердствует и никогда не навредит. Любите, дети, как я люблю вас, любите сердцем всей, душою всей своей. Любите нежно, нежно вы друг друга, и я сниму всю пелену с очей. Сниму всю пелену, и ты увидишь, что я Господь, я милостью богат. Как же ты порой меня совсем не знаешь, а я общению с тобою очень рад. Я так люблю минуты и часы те, когда, склонив колени, ты со мной, когда со мной твоя душа не в пустыне, дождем я поливаю и росой. Приди, народ мой, всей душою, приди ко мне, приди и воззови, я тебя омою и покрою. Ты только верь, надейся, жди. Я оградил тебя от жара ада, я сохранил тебя от раскаленных стрел, мечей. Там, в небе, ждет тебя великая награда, там я сотру печаль с твоих очей. Слава Богу!